Дорогие друзья, всем ассаламу алейкум, всех вас приветствую. Вы на канале Шеф Готовит, с вами я, Мухаммад Муртазалиев. И сегодня, друзья, будет очень вкусный видеовыпуск. Он будет у нас проходить абсолютно на лайте. И мы сегодня с вами приготовим не что-нибудь, а легендарный шашлык из курицы. Мы поставили уже заранее греться наши угли. Как вам такой лайфхак? Это ведро самодельное, обычное жестяное ведро. Мы его дрелью просверлили и вот так согреваем теперь угли. Так вот, друзья, рецепт будет очень простой, легкий, а самое главное вкусный. Так что каждый, друзья, из вас сможет его с абсолютной легкостью повторить у себя дома или же на даче где-нибудь. Вам всего лишь нужно, чтобы у вас был мангал. Ну что, мы начинаем? Для начала, друзья, уберем лишнюю кожу и лишний жир с курицы. Я взял для шашлыка бедрышки и ножки. Друзья, делаем прорезы такие вдоль кости, чтобы наш будущий шашлык хорошо прожарился. Удаляем лишний жир и лишние куски кожи, чтобы они не болтались на наших шампурах. Вдоль ножки тоже делаем вот такой вот кармашек вдоль кости, чтобы мясо прожарилось равномерно и полностью. Так вот, надрезы мы закончили делать. Давайте отнесем вот эти ошметки и остатки, то, что нам не нужно. В принципе, можно с этого сварить бульон, пустить это на бульон, вот есть жир, кожу, да, если еще у вас есть каркас от курицы, да, там кость, можно использовать на бульон. Но давайте я покормлю своих питомцев. Цып-цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып. Цып-цып-цып. Приступим к мариновке нашего будущего шашлыка из курицы. Маринад будет
очень таким простым, но он очень хорошо подходит к шашлыку из курицы. Я вам сейчас говорю это на полном серьезе. Обязательно сохраните этот рецепт у себя в голове. Для начала возьмем масло. Затем у нас идет соль. Затем берем перец. Настраиваем мельницу на мелкий помол, потому что для курицы, для шашлыка из курицы нужен мелкий помол перца. А на стейке, когда мясные стейки вы готовите, можно использовать крупный помол. Так, затем у нас остается один ингредиент основной. Это томат, пару чайных ложек вот на вот мое количество курицы. Мы замешаем с водой. Этот томатный раствор у вас не должен получиться слишком жидким, но и не должен быть очень густым. Сейчас я вам покажу примерно какой консистенции должен быть он. Вот так. Даже можно чуть-чуть воды. Ну все, приступим к тому, чтобы начать насаживать наш будущий шашлык.
Дорогие друзья, вот я вам показал, как легко и просто можно замариновать курочку для шашлыка. Ну а пока она насажена на шампура, маринуется прямо на них, хотел бы с вами немного поговорить и поделиться с вами очень полезной информацией. Хочу вам рассказать и познакомить вас с Александром Дубовенко. Это владелец канала Good. У него строительная тематика. Александр, он очень выдает полезную информацию по строительству, дает очень интересные лайфхаки и советы. Благодаря его подсказкам моя беседка сегодня такая, как вы ее видите, она построена без единой ошибки и без лишних затрат. Потому что я прислушивался к его советам и лайфхакам. На данный момент она у меня еще до конца не закончена, мне нужно будет здесь сделать освещение и потолок. Так вот, друзья, сегодняшним днем вся информация в соцсетях, она платная. Что нельзя сказать про канал Александра? На своем канале Good он выдает множество полезной информации, драгоценной просто информации. Как правильно все это вести, он делится, друзья, абсолютно бесплатно. На канале Александр рассказывает, как построить надежный дом из дерева и камня с нуля. Какие строительные материалы использовать при строительстве, ремонта и отделке дома. Как обустроить дом в современном дизайне интерьера. Какие инновационные технологии строительства домов используются в Америке и Европе. Как устроен строительный бизнес в России. О том, какие основные ошибки совершаются при выборе участка, строительной компании и строительстве самого дома. А также встречи с людьми, которые живут в загородных домах, чтобы узнать больше про их опыт. Рубрика «Свой дом без ошибок». Интервью с бизнесменами, архитекторами и строителями. Так что, мои дорогие друзья, я вам основательно рекомендую перейти по ссылке в описании на канал Good, познакомиться и подружиться с Александром Дубовенко. Это помимо того, что он классный мастер своего дела, и помимо того, что он раздает и распыляет на своем канале драгоценную информацию и делает это бесплатно, помимо всего этого, он отличный мужик. Так что подписывайтесь на хороших людей, берите для себя полезную информацию и берегите себя. Обязательно передайте ему привет от Мухаммада в комментариях. Друзья, ну а тем временем мы приступаем к тому, чтобы начать жарить наш шашлык из курицы.
Дорогие друзья, ну а пока наш шашлык жарится, давайте сделаем овощную нарезку из огурцов, лука и помидоров. Немного винного уксуса. Ассаламу алейкум. Ты, как всегда, вовремя. Идем, шашлыки готовы. Садись. Сегодня у нас куриный шашлык. Такого рецепта еще на канале не было у нас. Опа. Какая красота. Так. Ой, посмотри, гуси. Это тебе. И мне. Опачки. Давай хлеб, гусина, тебе дам лаваш. Держи, брат. Кетчуп будешь? Кетчуп нет. Нет? А я буду. Ох. Бисмилля. Просто идеальный шашлык из курицы, друзья. Достоин вашего комментария и лайка.
Ну, и разумеется, чтобы не пропустить следующие рецепты, которые будут в будущем, даст Бог, нужно будет подписаться на канал. Мясо прям отлетает от кости. Как тебе, Гусейн? Попробуй. Очень вкусный, брат. На Такой здоровье. мягкий. Дорогие друзья, вот и подошел наш видеорецепт к концу. Надеюсь, это видео вам понравилось. Желаю вам всем крепкого здоровья и успехов. И не забывайте, друзья, перейти обязательно по ссылке, которую я оставил в описании, и подписаться на канал Good Food. Уверен, что рано или поздно информация, которая на этом канале, вам обязательно пригодится. И передавайте привет в комментариях Александру. Ты что делал? Что он такая вкусная, слышишь? Серьезно? Да, нашла конкретно. Очень мягкая, посмотри. Знали бы они, какая она вкусная. Это знаешь, что очень простой рецепт, а как известно, все гениальное просто. Так что, друзья, до новых встреч.